нельзя. Шаг в рукаве и перчатки в карманах. Шатит, подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может ступень. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «нет». И опять на вокзал, и опять поезда, и опять пилотник скажет: и опять я усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится снова: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, может ступень. И когда я вернусь на пороге, я скажу